Руками, огрубевшими от стали, писать стихи, сжимая карандаш. Солдаты спят, они за день устали. Храпит прокуренный насквозь блиндаж. Под потолком коптилка замирает. Трещат в печурке мокрые дрова. Когда-нибудь потомок прочитает корявые, но жаркие слова и задохнется от густого дыма, от воздуха, которым я дышал, от ярости ветров неповторимых, которые сбивают наповал. И не видавший горя и печали, огнем непрокаленный, как кузнец, он предкам позавидует едва ли, услышав, как в стихах поет свинец, как дымом пахнет все стихотворение, как хочется перед атакой жить. И он простит мне в рифме прегрешения. Он этого не сможет не простить. Пускай в сторонку удалится критик. Поэтика здесь вовсе ни при чем. Я, может быть, какой-нибудь эпитет, и тот нашел в воронке под огнем. Здесь молодость, рубежи и сроки. По жизни окаянная тоска. Я порохом пропахнувшие строки из-под обстрела вынес на руках.